Представьте себе на мгновение, друзья, как вся многотысячелетняя, поистине грандиозная история нашей земной цивилизации была намеренно укорочена, переписана с чистого листа и полностью сфальсифицирована в средние века по юлианскому календарю. Это не просто какая-то смелая теория или предположение. Это вывод, к которому нас неизбежно приводят многочисленные факты, события и неоспоримые доказательства, которые сегодня, в наше время, становятся все более доступными для внимательного и думающего человека. И один из самых ярких, самых вопиющих и наиболее показательных примеров этой колоссальной исторической подделки — так называемая Римская империя. Та самая великая держава, которой официальная наука уже сотни лет приписывает создание основ европейского права, архитектуры, культуры, дорожной сети, инженерного искусства и даже самого понятия цивилизованной жизни в Европе. Сегодня, в этом подробном аудиорассказе, мы шаг за шагом, очень внимательно и неспешно разберемся, почему вся эта грандиозная история на поверку оказалась дешевой выдумкой, собранной из мифов, легенд, поздних средневековых подделок и откровенных фантазий. Цель у фальсификаторов была предельно простой, циничной и стратегической. Полностью скрыть настоящую, куда более древнюю, величественную и правдивую картину нашего прошлого, чтобы никто никогда не смог до нее докопаться. Давайте начнем с той официальной версии, которую нам всем вдалбливали еще со школьной скамьи, которую повторяют в университетах, в документальных фильмах и которую до сих пор тиражируют абсолютно все учебники истории. Официальные историки утверждают, что Римская империя просуществовала чуть больше 5 веков, с 30 года до нашей эры по 476 год нашей эры. Практически ровно 500 лет. Звучит очень солидно, убедительно и даже величественно, не правда ли? Но вот в чем дело. С самых первых упоминаний об этой империи многие независимые мыслители, исследователи и просто здравомыслящие люди сомневались в ее реальности. Однако властные структуры, которые на протяжении последних нескольких сотен лет жестко и тотально контролировали официальную науку, без устали и без пощады боролись с любым проявлением инакомыслия. Любые вопросы, любые попытки докопаться до настоящей истины пресекались на корню самыми жесткими методами. Книги сжигали, авторов преследовали, сомнения объявляли ересью или научной несостоятельностью. В результате сегодня практически каждый человек на планете знает, как непреложный факт, что Римская империя была абсолютно реальной, невероятно великой и оказала поистине неоценимый вклад в формирование всей европейской культуры, права, и языка, и образа жизни. Но вот в чем огромный парадокс, который сразу бросается в глаза, если посмотреть на ситуацию без розовых очков. Реальных, материальных свидетельств существования такой огромной и могущественной империи попросту нет. Да, конечно, сохранились впечатляющие развалины древних сооружений, величественные акведуки, грандиозные амфитеатры, остатки дорог и форумов. Они действительно поражают воображение и вызывают восхищение. Но где хотя бы одно по-настоящему убедительное, неоспоримое доказательство, что все это построили именно римляне, именно в тот период, который нам называют имперским? Никто до сих пор не может предоставить таких доказательств. Нет ни одного достоверного, современного той эпохи документа, ни одной официальной записи, ни одного налогового отчета, ни одной военной сводки, которая бы однозначно подтверждала существование этой огромной державы на протяжении целых 5 веков. Все, что у нас есть, — это поздние рассказы, описания и повествования, которые появились гораздо позже. Ученые, которые твердо и непоколебимо стоят на ортодоксальных позициях, нашли, как им кажется, очень хитрый и удобный выход из этой очевидной проблемы. Они просто назвали все свои источники нарративными. Красивое, умное слово, которое сразу звучит очень научно и солидно, не правда ли? Давайте разберемся, что оно означает на самом деле, без всяких научных ухищрений. Согласно самым обычным словарям иностранных слов, термин «нарративный» происходит от латинского «narratius» и переводится предельно просто — повествовательный, описательный, эпический. То есть это просто красивые рассказы, сказки, мифы, легенды и поэтические повествования.
Никаких сухих фактов, никаких официальных договоров, налоговых ведомостей или военных отчетов. Только эпические истории, которые можно рассказывать у костра. И именно на этом зыбком, шатком фундаменте из мифов и легенд строится вся современная официальная история Римской империи. Получается, что официальная наука уже несколько сотен лет цинично, сознательно и очень успешно лжет нам. И вполне возможно, что эта ложь касается не только истории Рима, но и многих-многих других страниц нашего прошлого, которые тоже были переписаны под определенный заказ. Чтобы убедиться в этом на собственном опыте, достаточно провести очень простой эксперимент, который может сделать абсолютно каждый из вас прямо сейчас, не выходя из дома. Откройте любой поисковик — Google, Яндекс или любой другой удобный вам сервис — и просто наберите запрос «Римская империя». Что вы увидите в самых первых результатах? Конечно же, вездесущую Википедию с ее привычным отточенным текстом. Существовала с 30 года до нашей эры по 476 год нашей эры. Дальше идут карты, иллюстрации, статьи, видео и тысячи ссылок. Но если вы не поленитесь и присмотритесь повнимательнее к одной из самых известных карт, той самой, что взята из знаменитой энциклопедии Брокгауза и Ефрона, то в левом нижнем углу заметите даты, которые значительно выходят за рамки официально заявленного периода существования империи. Это не случайная опечатка или мелкая ошибка картографа. Таких грубых неточностей, подтасовок и нестыковок в официальных источниках предостаточно. Они встречаются снова и снова, словно кто-то специально оставлял эти следы, чтобы внимательный, думающий человек мог их заметить и задуматься. Один из самых ярких, самых неоспоримых и авторитетных свидетелей этой правды — академик Николай Левашов. В своей по-настоящему удивительной и глубокой книге «Зеркало моей души» в 5 главе 2 тома он прямо и без обиняков пишет: «В первом веке нашей эры никакой Римской империи не существовало. Город Рим, безусловно, был, он существовал, но никакой великой, могущественной империи вокруг него не было и в помине. Чтобы убедиться в этом окончательно и бесповоротно, достаточно просто взглянуть на реальную карту античной Европы, составленную в 1595 году знаменитым картографом Абрахамом Артелиусом. Этот человек признан и почитаем даже современной официальной наукой, поэтому его карту невозможно просто отбросить как фальшивку или недостоверный источник. На ней изображена античная Европа, то есть, по их же собственной хронологии, Европа V-VI веков нашей эры. И что же мы там видим? Ни Западной Римской империи, ни Восточной. Хотя по всем учебникам, по всем картам и по всем лекциям они в это время должны были процветать, расширяться, править миром и диктовать свои законы. И это далеко не единственная такая карта. Несмотря на все отчаянные усилия фальсификаторов уничтожить реальные свидетельства прошлого, кое-что все-таки уцелело, сохранилось и теперь говорит нам правду. Еще один очень интересный, свежий и долго замалчивавшийся факт, который наконец пробился к людям в 2008 году. Группа исследователей из Университета Салерно под руководством профессора Адриано Лореджино подтвердила гипотезу талантливого реставратора Анны Марии Карубы. Речь идет о главном, самом узнаваемом символе Рима — знаменитой капитолийской волчице. С XVIII века, когда ее подробно описал крупнейший немецкий искусствовед Иоганн Винкельман, все поколения ученых считали, что это работа неизвестного этрусского мастера V века до нашей эры. Но современные, очень тщательные исследования показали совершенно другую картину. Скульптура была отлита целиком, единым куском, в XIII веке нашей эры. В античные времена такие изделия отливали исключительно по частям, а здесь цельная отливка, что стало технически возможно только после VIII-X веков. Это значит, что и этот древний символ Рима — обычная, типичная средневековая подделка, созданная гораздо позже, чем нам пытаются внушить. Теперь давайте перейдем к самому главному и самому важному вопросу. А зачем вообще понадобилось придумывать, выдумывать и раскручивать всю эту огромную Римскую империю?
Ответ лежит глубоко в событиях средних веков и связан с судьбой одной из самых великих цивилизаций прошлого. После того, как Великая Тартария, огромная, высокоразвитая, многосоттысячелетняя славяно-арийская империя, потерпела ряд тяжелых, сокрушительных поражений от темных сил, западноевропейские провинции были захвачены с помощью так называемого «избранного народа». Именно тогда, в этот переломный момент, началась полномасштабная, тотальная фальсификация всей земной истории. Сжигались целые библиотеки, уничтожались древние памятники, стирались с лица земли целые города и целые народы, которые не вписывались в новую, удобную картину мира. Цель у организаторов этой глобальной операции была одна единственная — полностью скрыть правду о существовании на Земле многосоттысячелетней, невероятно высокоразвитой цивилизации людей белой расы, которая достигла невероятных высот в науке, технологиях, культуре и духовности. Особенно цинично, масштабно и нагло подделали денежное обращение той эпохи. Сегодня на аукционах, в музеях, на специализированных сайтах и в частных коллекциях выставляют десятки, сотни и даже тысячи античных римских монет. При этом сразу возникают два очень простых, логичных и убийственных вопроса. Первый. Как вообще можно было нормально вести торговые операции, финансовые расчеты и повседневный товарооборот при таком невероятном, хаотичном разнообразии типов, видов и стилей монет? Второй. Откуда взялось такое колоссальное, просто немыслимое количество монет за 1500 лет до того момента, когда была изобретена технология чеканки? Ведь на рубеже тысячелетий монеты могли только отливать. Чеканка как технология появилась значительно позже. Отливка — это очень долгий, невероятно трудоемкий и крайне дорогой процесс. Поэтому настоящих монет в обращении было очень и очень мало. Для повседневных расчетов люди использовали простые, практичные рубли. Обычные кружочки серебра определенной толщины, которые просто отрубали от серебряной палочки нужного диаметра. Все эти римские монеты, которые сегодня нам показывают в музеях, типичная, откровенная средневековая подделка, созданная специально и целенаправленно для того, чтобы подкрепить миф об империи и сделать его более убедительным. Вспомним теперь знаменитые раскопки Помпеи, которые якобы погибли в 79 году нашей эры от страшного извержения Везувия. Странно, но при всех масштабных, многолетних археологических работах там не нашли ни одной единственной монеты. Объяснение этому может быть только одно, и оно лежит на поверхности. Настоящее извержение, которое засыпало город толстым слоем пепла, произошло гораздо позже, в 1632 году. Монеты там, конечно, были, и их наверняка нашли. Но они совершенно не вписывались в уже готовую, тщательно выстроенную античную версию истории. Поэтому их либо тщательно спрятали от общественности, либо безжалостно и навсегда уничтожили, чтобы не разрушать красивую официальную картину. Не менее убедительные, математически точные и неопровержимые доказательства масштабной фальсификации предоставили академики Анатолий Фоменко и Глеб Носовский. Они с помощью современных математических методов, статистики и хронологического анализа доказали, что в средние века историю систематически, целенаправленно и очень умело перекраивали. Реальные события слегка меняли, переименовывали, сдвигали во времени и приписывали совершенно другим эпохам, странам и народам. Ярчайший, просто классический пример такой подделки — идеальная параллель между библейскими израильскими и иудейскими царями и римскими императорами. Сроки правления, последовательность событий, даже имена и прозвища почти идеально совпадают. Это не случайность и не совпадение. Как убедительно показывает их исследование, оригинал всех этих событий лежит значительно позже, в XIII-XVI веках нашей эры. Все остальное, что нам преподносят как античность, это вторичные, искусственно созданные копии, сделанные для того, чтобы запутать следы. Теперь самое важное, самое ключевое. Кому и зачем вся эта грандиозная, многовековая махинация была нужна? Сегодня ответ на этот вопрос уже не является тайной для тех, кто ищет правду. Это было необходимо социальным паразитам, темным силам, которые стремились превратить все население Земли в послушных, безмозглых рабов зомби.
чтобы потом спокойно, без помех и без сопротивления эксплуатировать их до тех пор, пока на планете не закончатся все природные ресурсы. Самые серьезные, самые аргументированные и самые глубокие подтверждения этому вы найдете в книге Миколая Левашова «Россия в кривых зеркалах». А дополнительное яркое, живое свидетельство настоящей, неподдельной истории можно прочитать в статье Виктора Шипилова «Жизнь на Мидгард-Земле». Настоящая история Рима выглядит совершенно иначе, чем нам рассказывали в школе. Город был основан этрусками, древними руссами, представителями той самой высокоразвитой цивилизации. Именно они построили мощнейшую, гениальную ирригационную систему Клоака Максима, осушили опасное малярийное болото между 7 холмами и укрепили Рим мощными, надежными оборонительными стенами. Первыми русскими царями в Риме были Тарквиний Древний, затем Сервий Тулей по прозванию Мастерна и последний — Тарквиний Гордый. Легенда о Ромуле и Реме, которых якобы вскормила волчица, не имеет под собой никакой реальной основы. Это чистая, откровенная выдумка, поздняя сказка. К сожалению, русский народ Средиземноморья позже был полностью истреблен в ходе долгих войн с завоевателями и предан забвению. Но следы остались, и они говорят сами за себя. Географические названия, сохранившиеся руины городов, инженерные сооружения, которые работают до сих пор, и, конечно, изделия этрусских мастеров. На многих из них до сих пор можно увидеть надписи, сделанные русскими буквами и читающиеся по-русски, причем в звучании очень близком к современному русскому языку. Для полноты картины стоит подробно упомянуть и династию мировингов, которая правила франками. Они были северными русами, пришедшими добровольно учить свободных франков военному искусству, государственному управлению, политике и настоящим наукам. Правильно их имя звучало как «Мировингли». Мы, дети Ра, несущие свет в родной первозданной Инглии. Позже название намеренно исказили, упростили и придумали глупые, унизительные легенды о короле Мировее и даже о морском чудовище, якобы породившем всю династию. Настоящие Мировингли были яркой, умной, одаренной династией настоящих магов и воинов. Они добровольно покинули свою великую родину, смешали свою кровь с лучшими европейскими родами, чтобы дать начало новому, могущественному роду правителей, способных мудро и справедливо управлять тогда еще полудикой Европой. Вся эта бесценная, неподдельная информация раскрывается в по-настоящему уникальной книге Светланы Левашовой «Откровение». Автор использовала особые способности и возможности, поэтому текст несет в себе чистую, неподдельную правду, которую невозможно подделать. Особенно важна и ценна эта книга для нас сегодня. Для тех, кто только начинает учиться отличать настоящее от фальшивки и постепенно перестает слепо верить всему, что говорят власти и кормящиеся от их рук ученые. Теперь давайте посмотрим, что говорит даже традиционная, официальная наука о ранних веках римской истории. Это поможет нам окончательно убедиться, насколько зыбок, шаток и ненадежен фундамент официальной версии. Первым римским анналистом считается Фабий Пиктор, живший во времена Второй Пунической войны и писавший свои труды по-гречески. Ни его работы, ни сочинения следующих за ним анналистов до нас не дошли. Все, что мы якобы знаем о раннем Риме, основано почти исключительно на огромном, многотомном труде Тита Ливия. 142 книги, в которых он собрал результаты трудов своих предшественников. Сохранилась только первая декада. История Рима от основания до почти полного завоевания Италии в 295 году до нашей эры. Одновременно с Ливием в Риме работал греческий ритор Дионисий из Галикарнасса. Он написал римскую археологию в 20 книгах специально для своих соотечественников, чтобы познакомить их с Римом. До нас дошли целиком только первые 10 книг, от основания города до Децемвирата. Изложение Дионисия гораздо более пространное, наполнено длинными риторическими рассуждениями и речами, но реальных, твердых фактов дает очень и очень мало. Уже в XVIII веке выдающиеся независимые мыслители начали открыто и жестко критиковать традиционную римскую историю. Джамбаттиста Вико и француз Луи де Бафор прямо заявляли:
Первые 5 веков римской истории недостоверны, они построены на песке. Бафор подчеркивал, что древнейшие памятники сгорели во время Гальского пожара Рима. Римские историки, по его словам, мало интересовались настоящими документами, часто не умели ими пользоваться и просто не понимали древнего языка. Поэтому ранняя история Рима — это в основном плод честолюбия и фантазии знатных римских фамилий, которые в надгробных речах и родословных приукрашивали подвиги предков, выдумывая консульства, триумфы и великие битвы. В XIX веке научную критику продолжил и углубил Нибур. Он страстно любил классическую древность и мечтал воссоздать настоящее прошлое Рима. Нибур выдвинул гипотезу об эпическом происхождении древнейшей римской истории. Якобы существовали народные песни и былины. Он пытался восстановить историю царей как смесь реальности и поэтического вымысла. Однако позже Швеглер, Льюис и особенно Теодор Момзен пошли гораздо дальше в скептицизме. Момзен в своей знаменитой «Истории Рима» вообще обошел эпоху царей почти полным молчанием, а историю ранней республики до Децемвирата уместил всего на одной странице. Он показал, что даже большие анналы понтификов не дают твердой почвы для ранних веков. Достоверная история Рима по Момзену начинается значительно позже, на 2 века позже, чем считал Нибу. Таким образом, даже самые преданные защитники классической версии вынуждены признавать: первые века римской истории — это почти сплошные легенды, этиологические мифы, поздние вставки и родовые предания. Нет ни настоящих свидетельств очевидцев, ни надежных документов. А настоящая правда, как мы видим из независимых исследований, лежит гораздо глубже, древнее и величественнее, чем нам пытаются внушить на протяжении столетий. Подводя итог этому длинному и важному разговору, друзья, история, которую нам преподавали в школе и которую до сих пор транслируют СМИ, — это тщательно выстроенная красивая иллюзия. Чем внимательнее мы смотрим на факты, карты, научные исследования и материальные свидетельства, тем яснее становится. Пришло время разоблачать мифы, срывать маски и возвращать себе настоящее, полное величия и правды прошлое нашей цивилизации. Спасибо, что были с нами в этом долгом, подробном и очень важном путешествии по лабиринтам фальсифицированной истории. Если вам понравилось, если у вас появились собственные вопросы, мысли или даже новые открытия, обязательно пишите в комментариях. Мы обязательно обсудим каждое сообщение. Не забудьте поставить лайк, подписаться на канал и включить колокольчик, чтобы не пропустить следующие части этого цикла. До новых встреч в мире настоящей, неподдельной, живой истории. Света, правды и ясного мышления всем нам.